Здравствуйте, с вами магазин База Автозвука. Сегодня у нас на обзоре пьезоэлектрический датчик удара от компании PIT, модель PI99D. Поставляется в такой небольшой коробочке. Подходит в принципе к большинству сигнализаций. Ну, давайте посмотрим комплектацию его. Так, в комплекте у нас небольшая инструкция со схемами подключения и техническими характеристиками. Также сам датчик. Настраивается чувствительность датчика, видим. Также разъем для подключения и двухсторонний скотч для крепления. Так, ну и провода подключения. Подключается это все в сеть 12 вольт. Потребляемый ток в режиме ожидания не более 2 мА. Потребляемый ток в режиме работы около 30 мА. Так все выглядит. Небольшой, компактный, два индикатора есть. Еще раз повторюсь, подключается практически к любым сигнализациям. При покупке на него распространяется гарантия. Гарантия составляет 1 год. Более подробные характеристики и стоимость вы сможете узнать на нашем официальном сайте автозвук.ua.